Вы слышите это? Этот звук уже повсюду. Мерзкий, лающий, разрывающий легкие кашель. Он преследует нас с октября по апрель. Это настоящий сезонный апокалипсис, который превращает наши города, наши офисы, наши дома в один гигантский бесконечный лазарет. Он как ржавчина разъедает наш покой. Сначала это просто першение в горле, легкое кх-кх по утрам. Вы списываете это на сухой воздух от батареи, на холодную воду, выпитую накануне. Но проходит день, два, и вот вы уже не можете нормально спать. Вам это знакомо? Вы просыпаетесь посреди ночи не от будильника, а от собственного удушающего хрипа. Горло горит огнем, будто вы проглотили пригоршню раскаленных углей. Каждый вдох — это испытание. Каждая попытка уснуть — это новый приступ, который сотрясает все тело, отзываясь болью где-то глубоко в груди. Утро начинается не с бодрящего кофе, а с мучительной, долгой попытки откашляться, сплюнуть эту вязкую и отвратительную субстанцию, которая, кажется, заполнила вас целиком. И что мы делаем, когда этот кошмар начинается? Мы, как послушные овцы, бредем в ближайшую аптеку. Мы покорно стоим в очереди таких же несчастных, кашляющих и чихающих, и наши глаза разбегаются от ярких блестящих коробок. Реклама обещает нам чудо. Мгновенное облегчение. Убивает вирус за один день. Дышите свободно уже через 5 минут. И мы верим. Мы достаем кошельки и отдаем свои кровно заработанные деньги. 500 рублей, 1000, 1500. Мы платим за красивый флакончик с липкой приторно-сладкой жидкостью. Мы платим за шипучие таблетки с ароматом апельсина, которые на деле просто сода с витамином С. И что мы получаем в итоге? Ничего. Абсолютно ничего. Пустышку. Кашель, может быть, и затихает на час или два, но он не уходит, он не исчезает, он просто прячется, маскируется этой химической атакой на наши рецепторы. Мы вливаем в себя эту химию, надеясь на исцеление, а получаем лишь временную передышку. Болезнь продолжает развиваться, она спускается ниже, из горла в бронхи, из бронхов в легкие. Сколько еще мы будем кормить фармацевтов? Сколько еще мы будем травить себя этими бесполезными смесями, где 90% состава — это сахар, красители и ароматизаторы? Фармацевтические гиганты построили на этом целые империи. Им не выгодно, чтобы вы были здоровы. Им выгодно, чтобы вы болели долго, мучительно и постоянно покупали их новые улучшенные формулы. Это бесконечный марафон кашлю, где финишная черта — это всего лишь новая упаковка чудо-средства. Мы теряем недели жизни. Мы не можем нормально работать, потому что голова раскалывается, а коллеги шарахаются от нас, как от прокаженных. Мы не можем спать. Мы не можем общаться с близкими, боясь их заразить. Мы превращаемся в раздражительных, измотанных теней самих себя, и все это из-за банальной, казалось бы, простуды, которая перерастает в затяжной бронхит, а то и во что похуже. Но это был лишь первый удар по нашему здоровью. Мы привыкли думать, что решение должно быть сложным, высокотехнологичным и обязательно дорогим, что за здоровьем нужно идти в стерильные кабинеты и сияющие огнями аптеки. Но это была самая большая ложь, которую нас заставили поверить. А что, если я скажу вам, что настоящее, мощное, бьющее точно в цель оружие против кашля и простуды лежит у вас на кухне? Что оно стоит буквально копейки? Что его эффективность доказана не рекламными бюджетами, а тысячелетиями? Вы мне не поверите? Вы скажете, что это бред? Что ж, приготовьтесь удивляться. Сегодня мы будем говорить о том, что аптечные корпорации предпочли бы скрыть, о том, что наши бабушки знали, но мы в погоне за быстрыми решениями благополучно забыли. Мы будем говорить о скромном герое, который пылится у вас на полке со специями. Вы равнодушно бросаете его в суп, даже не подозревая, какой силой он на самом деле обладает. Так почему же вся эта армия блестящих, многообещающих флаконов не работает? Почему, потратив 1000 рублей в аптеке, мы продолжаем кашлять, только теперь с приторным химическим привкусом вишни или малины во рту? Ответ, друзья мои, прост. И он вам категорически не понравится. Нас обманывают. Это циничный, великолепно срежиссированный и дорогостоящий обман чистой воды, построенный на нашем страхе и нашем невежестве. Давайте разберемся, как мыслят фармацевтические маркетологи. Что такое кашель? Вдумайтесь. Это не болезнь. Это защитный рефлекс.
Это гениальный механизм, придуманный самой природой. Наши умнейшие бронхи, наши легкие, обнаружив врага, вирус, бактерию или просто скопление слизи, пытаются вытолкнуть эту гадость наружу. Кашель — это сигнализация. Это работа нашей иммунной системы. А что делают большинство аптечных сиропов, особенно те, которые обещают вам спокойную ночь и мгновенное избавление? Они подавляют этот рефлекс. Они, по сути, затыкают нашему телу рот. Они бьют по кашлевому центру в мозге, приказывая ему молчать. Представьте себе, что в вашем доме начался пожар. Сработала пожарная сигнализация. А вы вместо того, чтобы бежать за огнетушителем или вызывать пожарных, просто берете молоток и разбиваете эту надоедливую сирену, чтобы она не мешала вам смотреть телевизор. Вот что вы делаете, когда пьете такое лекарство. Вы не лечитесь, вы запираете инфекцию глубоко внутри. Вы создаете в своих легких идеальные условия, настоящее бронхиальное болото, где вся эта армия патогенов продолжает размножаться в тепле, темноте и сырости, но уже без этого раздражающего звука. Гениально, не правда ли? Вы чувствуете облегчение, а болезнь тем временем переходит в наступление, спускаясь все ниже. Хорошо, скажете вы, но есть же другой тип средств – муколитики, те, что разжижают мокроту. О, это моя любимая часть, это вершина маркетингового искусства. Они говорят, мы не подавляем кашель, мы помогаем мокроте отойти. Звучит логично и очень по-научному. Но они, как всегда, не договаривают самого главного. Каким образом они ее разжижают? Они делают это химическим, абсолютно неестественным, насильственным путем. Эти синтетические компоненты, попадая в организм, заставляют клетки бронхов производить еще больше слизи, но же более жидкой консистенции. Они искусственно увеличивают ее общий объем в 2, а то и в 3 раза. Наш организм, наши бронхиальные пути, наш мерцательный эпителий, они просто не рассчитаны на такой химический потоп. Они не успевают эвакуировать этот аномальный объем жидкости. В итоге мы получаем тот же самый застой, то же самое болото, только уже не вязкое, а жидкое, но все еще полной инфекции. Это все равно, что пытаться потушить небольшой костер на кухне, вылив на него целую цистерну бензина, только потому, что он тоже жидкий. Эффект будет ошеломляющим, но совсем не тем, которого вы ждали. И вот тут мы подходим к самому главному. К тому, о чем молчат инструкции, написанные микроскопическим шрифтом, и о чем никогда не расскажут в телерекламе. Согласно закрытым исследованиям одной независимой группе швейцарских пульмонологов, да-да, тех самых, которые не получают гранта от большой фармы, до 80% всех популярных сиропов от кашля содержат просто ударные, лошадиные дозы сахара или его синтетических заменителей вроде аспартама. Эти компоненты сводят на нет всю предполагаемую пользу. Вы только вдумайтесь, сахар – это лучшая, идеальная питательная среда для бактерий. Мы пытаемся вылечить кашель и одновременно в буквальном смысле кормим нашу инфекцию сладким сиропом. Это же медицинский абсурд. Но и это не финал. Синтетические компоненты этих лекарств – это прямой и мощный удар по нашему иммунитету. Они обманывают нашу врожденную защитную систему. Организм, получая извне химический сигнал о разжижении или подавлении, перестает бороться самостоятельно. Иммунная система впадает в ступор, в своего рода химический паралич. Она думает, что все в порядке, что работа уже сделана, пока недуг захватывает все новые территории. А печень? Вы когда-нибудь думали о своей печени, когда послушно глотали эту ярко-красную или ядовито-зеленую жидкость? Весь этот химический коктейль, красители, консерванты, стабилизаторы, ароматизаторы, не говоря уже о самом действующем веществе, все это вынужден фильтровать наш главный орган детоксикации. Печень вынуждена работать на тройном износе, чтобы очистить вашу кровь от этого промышленного мусора. День за днем, простуда за простудой, год за годом. А потом мы удивляемся, почему к 40 годам у нас внезапно появляются проблемы с печенью, аллергией и синдром хронической усталости. Да вот поэтому. Еще великий русский физиолог Иван Михайлович Сеченов, человек, который понимал природу рефлексов как никто другой, предостерегал. Лучшее лечение – не мешать организму самоисцеляться.
Он говорил о силе естественных реакций. А мы в 20-м, а теперь в 21 веке решили, что мы умнее природы. Мы решили, что можем отключить кашель, как надоедливую лампочку. Так что же получается в сухом остатке? Мы тратим огромные деньги, чтобы запереть инфекцию внутри собственных легких. Мы кормим бактерии сахаром. Мы парализуем свой собственный иммунитет, и мы целенаправленно травим свою печень. Мы своими же руками превращаем банальную простуду, которая должна проходить за 7 дней, в хронический бронхит, который будет возвращаться к нам снова и снова при малейшем сквозняке. Но это был лишь второй удар по нашему кошельку и нашему здоровью. Самое страшное даже не в этом. Самое страшное, что настоящее, мощное, безопасное и абсурдно дешевое решение все это время было у нас под рукой. И пришло время вернуть это забытое знание. Итак, мы установили, что аптечные полки ломятся от дорогого, но по сути бесполезного обмана. Мы поняли, что нас водят за нос, заставляет покупать химические пустышки. И вот теперь вы сидите и думаете: хорошо, ты разнес в пух и прах все, чем мы лечились. А что взамен? Чем спасаться, когда кашель уже стучит в твою грудную клетку, как судебный пристав? А я вам отвечу. Откройте свой кухонный шкаф. Да, прямо сейчас мысленно. Загляните на ту полку, где у вас хранятся специи. Там, в самом дальнем темном углу, за пакетиком ванилина и банкой с перцем, у вас наверняка лежит скромный пыльный бумажный пакетик. Вы достаете его раз в неделю, чтобы равнодушно бросить 1-2 листочка в кастрюлю с супом или в маринад для шашлыка. Лавровый лист. Тот самый лист, что вы кладете в суп? Да, тот самый Laurus nobilis, лавр благородный. Мы настолько к нему привыкли, мы настолько обесценили его, что воспринимаем его исключительно как ароматизатор для бульона. Какая чудовищная, какая трагическая ошибка. Мы держим в руках ключ к здоровью наших бронхов, но используем его, чтобы просто придать аромат. Это все равно, что топить печь купюрами или колоть орехи золотым слитком. Мы забыли, что этот лист не просто приправа. Это одно из древнейших, мощнейших и, что самое главное, безопаснейших лекарственных средств, известных человечеству. Вы думаете, почему в Древней Греции венком из лавра венчали победителей Олимпиад и великих поэтов? Думаете, это просто потому, что он красиво выглядит? Какое там? Греки и римляне, которые были гораздо ближе к природе, чем мы, прекрасно знали о его истинной силе. Лавр был символом Аполлона, бога-целителя. Императоры и полководцы носили лавровые венки не только как знак триумфа, но и как оберег от недугов, от морового поветрия. Знаете ли вы, что римские легионеры, отправляясь в долгие, сырые и холодные походы куда-нибудь в Туманную Галлию или Германию, в обязательном порядке несли в своих походных сумках мешки с сушеным лавровым листом? Римские медики, полевые врачи заставляли легионеров не просто жевать эти листья для дезинфекции рта, нет. Они варили из него крепчайший горький отвар. Этот отвар был их полевым антибиотиком, их защитой от легочных хворей, которые косили солдат в промозглых лагерях тысячами. Великий Гиппократ, отец медицины, как гласят легенды, говорил: «Там, где растет лавр, врачам делать нечего». Но давайте перенесемся поближе к нашему времени. Думаете, об этом забыли? Как бы не так. В Советском Союзе, особенно в суровые послевоенные годы, в середине XX века, эта информация была на вес золота. В так называемых кремлевских больницах, где лечили высшие эшелоны партии, старые профессора, еще помнившие земскую медицину, тихо, без лишней огласки, прописывали партийной элите ингаляции с лавровым маслом и концентрированные отвары лавра при первых признаках простуды. В то время как обычные граждане давились в очередях за дефицитными антибиотиками, партийная верхушка спасалась специей для супа. Более того, в лучших правительственных санаториях Крыма, в той же Ялте или Фаросе, целые рощи благородного лавра были высажены не для красоты. Нет, это были лечебные зоны. Пациентам с хроническими бронхитами, с ослабленными легкими предписывалось гулять в этих рощах не менее 2 часов в день. Просто дышать. Почему? Да потому что лавровый лист – это ходячая фабрика по производству фитонцидов. А теперь к самой сути, к науке, которую от нас так тщательно скрывают. Что же такого в этом скромном сушеном листочке? Во-первых, это те самые фитонциды, летучие биологически активные вещества. Это, по сути, природные антибиотики, которыми растение защищает себя от бактерий и грибков.
Когда вы завариваете лист кипятком, вы высвобождаете эту летучую армию. Они, попадая с паром или отваром в ваши дыхательные пути, начинают немедленно стерилизовать все на своем пути. Они буквально уничтожают патогенную флору, которая засела в ваших бронхах. Во-вторых, эфирные масла. Лавровый лист богат камфорой, циниолом и линололом. Это не просто аромат. Это мощнейшие противовоспалительные и спазмолитические агенты. Они не просто маскируют кашель, они снимают отек слизистой, успокаивают раздраженное горло, расслабляют спазм в бронхах, который вызывает эти мучительные приступы удушья. Они гасят тот самый пожар, о котором мы говорили. И в-третьих, дубильные вещества. Вот о чем молчат производители сиропов. Дубильные вещества обладают вяжущим свойством. Если муколитики создают потоп в ваших легких, то лавровый лист действует умнее. Он подсушивает излишнюю слизь. Он уплотняет, укрепляет саму слизистую оболочку ваших бронхов, делая ее менее проницаемой для новых атак вирусов. Он не просто убирает симптомы, он создает настоящую броню. И вся эта невероятная, концентрированная сила лежит у вас в шкафу за 15 или 20 рублей. Вы понимаете теперь весь масштаб обмана? Вы понимаете, почему об этом не кричат с экранов телевизоров? Да потому что на этом копеечном листе невозможно построить многомиллиардную фармацевтическую империю. На нем нельзя заработать сверхприбыли, но никто не ожидал, что мы об этом вспомним. На этом нельзя заработать деньги, зато на этом можно построить свое несокрушимое здоровье. И сейчас я расскажу вам, как приготовить первый, самый простой, но невероятно эффективный эликсир – настоящий огненный щит для вашего иммунитета. Итак, перейдем от теории к практике. Мы установили, что лавровый лист – это не просто специя, а концентрированная сила природы, аптечка в одном листке. Но как эту силу высвободить? Как ее активировать и заставить работать на нас, а не просто отдавать аромат бульону? Сейчас я дам вам первый базовый, но невероятно важный рецепт. Это ваш огненный щит. Это то, что нужно пить не тогда, когда вы уже лежите с температурой, а в самый разгар сезона простуд, когда все вокруг начинают чихать и кашлять. Это профилактический удар. Мы не будем готовить ведро этого отвара. Нам нужна точность, почти аптекарская. Возьмите ровно 3, не 2 и не 4, а именно 3 сухих лавровых листа. Можете использовать и свежие, если они у вас есть. Эффект будет еще мощнее, еще ароматнее, но классический сушеный лист работает идеально. И не бросайте их целыми, вы должны их разбудить. Возьмите листья в ладонь и просто измельчите их на мелкие кусочки, разомните их. Вы должны почувствовать, как в воздух вырывается тот самый терпкий, слегка горьковатый аромат. Это первый залп фитонцидов, которые мы высвободили. Переложите эти измельченные листья в небольшую кастрюлю или сотейник. Теперь вода. Нам понадобится 2,5 дл чистой воды. Это ровно 250 мл или один стандартный стакан. Ни больше, ни меньше. Залейте наши листья этой водой. Вы можете просто приготовить это так, и это уже будет хорошо. Но мы же с вами готовим не просто отвар, мы готовим огненный щит. Поэтому мы добавим детонатор. Я добавлю немного свежего имбиря. Мы все знаем, насколько имбирь полезен для иммунитета, как он разгоняет кровь и обладает мощнейшими дезинфицирующими свойствами. Нам не нужно много, буквально пару тонких ломтиков или, как сказано в старом рецепте, пару кубиков корня. Имбирь – это тот компонент, который разогреет наш эликсир изнутри. Он активирует огненную силу, которая будет выжигать любой вирус на подступах к вашему горлу. Теперь ставим все это на огонь и доводим до кипения. Как только вы увидите, что вода активно забурлила, немедленно убирайте мощность, уменьшите температуру до самого минимума. Нам не нужно варить его, как суп. Нам нужно томить. Мы должны провести деликатную экстракцию. Если вы будете кипятить его на большом огне, все самые ценные эфирные масла, вся эта летучая армия фитонцидов просто испарится, улетит в вентиляцию. А нам нужно, чтобы она осталась в воде. Накройте крышкой и дайте ему вот так тихо-тихо повариться, потомиться еще 4-5 минут. Этого времени идеально достаточно, чтобы вода забрала из листьев и имбиря всю их силу. Выключайте огонь, но не спешите. Дайте ему постоять под крышкой еще минут 5. Дойти. Теперь возьмите мелкое ситечко и процедите наш золотистый, невероятно ароматный чай в вашу любимую чашку. Основа готова, но это еще не все.
Теперь мы должны превратить этот отвар в настоящий эликсир, добавив 2 финальных, критически важных компонента. И запомните, их никогда, ни при каких обстоятельствах нельзя добавлять в кипяток. Вы просто убьете в них все живое. Наш чай должен быть теплым, но не обжигающим. Добавьте 1 чайную ложку меда, и я умоляю вас, пусть это будет настоящий хороший натуральный мед, а не та сахарная подделка из супермаркета. В нашем случае мед – это не просто подсластитель. Это лучшее в мире транспортное средство. Мед, благодаря своему уникальному составу, помогает всем целебным компонентам лавра и имбиря мгновенно всосаться в кровь и немедленно начать свою работу. Он доставляет лекарства прямо в клетки. Тщательно перемешайте, чтобы мед полностью растворился, и финальный штрих – мы добавим немного лимона. Нам нужен сок половины среднего лимона. Выдавите его прямо в чашку. Это наша витаминная бомба. Это тот самый витамин С в его самой природной, живой форме, который немедленно мобилизует ваш иммунитет и ставит его в ружье. Лимон также идеально балансирует терпкий вкус лавра и остроту имбиря. И вот он готов. Ваш огненный щит. Чай получается невероятно вкусный, согревающий с легкой кислинкой и пряным ароматом. Вы можете выпить 3 такие чашки в день. 1 утром, чтобы зарядить иммунитет на весь день, 1 днем, чтобы отразить атаки, которые вы подхватили в транспорте или в офисе, и 1 вечером, перед сном. Но вот что самое невероятное. Это был лишь первый удар по недугу, но у него есть совершенно неожиданный побочный эффект, о котором мало кто догадывается. В исходном рецепте, который я нашел, было скромно приписано «отлично также от бессонницы». И это чистая правда. Те самые эфирные масла лавра, которые снимают спазм в бронхах, точно так же снимают спазм в нашей нервной системе. Великий русский невропатолог Владимир Михайлович Бехтерев, который посвятил жизнь изучению мозга, еще в начале XX века писал о влиянии запахов на нервную деятельность. Так вот, аромат лавра и циниол, который в нем содержится, это одно из мощнейших природных успокаивающих. Он не вырубает вас, как химическое снотворное. Он мягко снимает тревожность, убирает умственную жвачку после тяжелого дня и гармонизирует ваш сон. Вы не просто защищаетесь от кашля, вы начинаете спать как младенец. Но что, если время упущено? Что, если этот огненный щит уже недостаточная мера? Что, если вирус уже прорвал оборону и окопался глубоко в ваших бронхах? Что, если кашель уже не просто першит, а разрывает вас изнутри? Неужели все потеряно и пора ползти в аптеку? Никогда. Для этого у нас припасена тяжелая артиллерия. Да, наш огненный щит – это великолепное, мощное средство. Это ваш верный сторожевой пес, который отгонит 90% всех сезонных угроз. Он защитит вас, он согреет, он подарит вам спокойный сон. Но что, если этот сторожевой пес на секунду отвлекся? Что делать, если враг уже перелез через стену? Что, если вы упустили тот самый драгоценный момент? Мы все так делаем. Мы чувствуем это первое першение утром и отмахиваемся. Ерунда, просто промочил ноги. Мы слышим первый сухой кашель вечером и списываем это на усталость. Просто переработал, нужно выспаться. Мы игнорируем первые тихие сигналы нашего тела. Мы не бежим заваривать спасительный лавровый лист с имбирем. Мы продолжаем жить в своем сумасшедшем ритме, пока этот тихий враг не превращается в полномасштабного, рычащего монстра. И вот в одно утро вы просыпаетесь, и вы понимаете. Все. Поздно. Это уже не першение. Это лающий, раздирающий кашель, который поднимается откуда-то из самой глубины грудной клетки. Вы не можете сделать полный вдох. Каждая попытка вдохнуть полной грудью заканчивается мучительным спазмом, который, кажется, сейчас сломает вам ребра. Вы кашляете до слез, до потемнения в глазах. Вы больше не можете спать. Вы сидите в постели, обложившись подушками, потому что как только вы принимаете горизонтальное положение, эта вязкая, мерзкая мокрота подступает к горлу и начинает вас душить. Вы чувствуете, как недуг вцепился в вас мертвой хваткой. Он окопался где-то глубоко в бронхах. Вы слышите эти хрипы, этот свист при каждом дыхании. Тот самый огненный щит в этот момент кажется просто приятной ароматной водичкой. Пить его сейчас все равно, что пытаться потушить лесной пожар из садовой лейки. Он хороший, он полезный, но он для профилактики. А у вас уже
Не профилактика. У вас настоящая война, и вы в ней проигрываете. Внутри нарастает паника, страх. Вы упустили время, вы позволили этой заразе расползтись и захватить ваши легкие. И вот в этот самый момент, в момент вашего отчаяния, в вашей голове всплывает та самая предательская мысль, та самая, которую вбивали в нас годами с помощью яркой рекламы. Нужно что-то сильное, нужна химия, нужно бежать в аптеку. Вы уже готовы сдаться. Вы готовы признать свое поражение и пойти на поклон к фармацевтам, отдать им свои деньги в обмен на тот самый сироп, который, как мы уже выяснили, просто загонит недуг еще глубже. Вы готовы на химическую атаку по собственной печени, лишь бы получить хоть час, хоть 30 минут передышки. Неужели все потеряно? Неужели битва проиграна и пришло время капитулировать? Вы действительно думаете, что мудрость природы, которая создала лавровый лист, ограничилась одним лишь профилактическим чаем? Какое наивное заблуждение. То, что мы готовили, это было пограничным патрулем, а сейчас пришло время вызвать тяжелую артиллерию. Нет, мы не пойдем в аптеку, мы снова пойдем на кухню, но на этот раз мы будем готовить не легкий чай, мы приготовим настоящий концентрат. Мощный, вязкий, ударный эликсир, который создан не для того, чтобы предупреждать, а для того, чтобы уничтожать. Мы приготовим средство с такой концентрацией активных веществ, которое и не снилось ни одному аптечному сиропу. Это будет наш ответ всем этим дорогим пустышкам. Это будет средство, которое не просто успокоит кашель, оно нанесет сокрушительный удар по его причине. Оно вычистит то бронхиальное болото, которое вы сами позволили создать. Приготовьтесь. Сейчас мы будем готовить настоящий бронхиальный нокаут, и после него врагу точно не поздоровится. Пришло время для настоящей работы. Забудьте о чашке с ароматным чаем. Мы спускаемся в машинное отделение нашего здоровья. То, что мы сейчас приготовим, это не напиток для удовольствия. Это концентрированный, мощный, лечебный сироп. Это то, что будет бить точно в цель, вычищая ваши бронхи от той заразы, которую вы по неосторожности туда впустили. Наш бронхиальный нокаут требует точности и уважения. Здесь концентрация решает все. Возьмите тот же сотейник. Нам снова понадобится 2,5 децилитра кипяченой воды. Те же самые 250 мл. Но на этот раз мы берем не 3 листочка, мы берем 8. 8 полновесных сухих лавровых листьев. Вы понимаете разницу? Мы почти утраиваем концентрацию. Это уже не легкая фитонцидная ароматерапия. Это создание мощнейшего отвара, который должен будет пробить защиту вируса и вытянуть на себя всю ту слизь, что мешает вам дышать. Добавьте 8 листьев в воду. И вот тут ключевой момент, который отличает сироп от чая. Мы ставим это на огонь, но как только вода начинает показывать первые признаки закипания, мы немедленно, слышите, немедленно уменьшаем температуру до самого-самого минимума. Вода не должна бурлить, она должна едва-едва колыхаться. Накройте кастрюлю крышкой. Это критически важно. В отличие от чая, где мы томили его всего 4-5 минут, здесь мы будем проводить глубокую экстракцию. Мы будем варить его 5-6 минут. Эти лишние минуты под плотной крышкой на микроскопическом огне творят чудеса. Они вытягивают из лавра не только летучие эфирные масла, но и тяжелую артиллерию, самые глубокие дубильные вещества, горечи и смолы. Это именно то, что будет вязать и подсушивать ваше бронхиальное болото. Это то, что будет снимать воспаление на клеточном уровне. Прошло 6 минут. Выключайте. Не открывайте крышку. Дайте отвару отдохнуть и немного остыть, минут 10-15. Он должен быть горячим, но не кипятком. Помните наше золотое правило. Теперь процедите эту воду через сито. Вы увидите, что жидкость получилась гораздо темнее, чем наш чай. Она будет насыщенного коричневато-оливкового цвета. И аромат... Он будет густым, терпким, почти аптечным. Это запах настоящего лекарства, а не приправы. И вот теперь начинается магия превращения. В этот горячий,
концентрированный отвар мы должны добавить 6 столовых ложек меда. Да, вы не ослышались, 6. Это не опечатка. Нам нужно огромное количество натурального качественного меда. Лучше всего, если это будет не жидкий цветочный мед, а густой, зрелый, возможно, уже засахаренный. Это может быть гречишный, липовый, каштановый, тот, что обладает собственным мощным лечебным профилем. Почему так много? Потому что здесь мед выполняет сразу 3 задачи. Первая. Он, как и в чае, служит транспортной системой. Вторая. Он является лучшим природным консервантом, который позволит нашему сиропу храниться. И третье, самое главное. Он создает саму текстуру сиропа. Он делает нашу смесь вязкой, тягучей. Когда вы будете глотать ложку этого сиропа, он не просто проскочит в желудок, он обволокет ваше воспаленное горло, он покроет ваши раздраженные миндалины как лечебную заживляющую повязку, он даст тем самым фитонцидам лавра прилипнуть к очагу воспаления и начать свою работу немедленно. Тщательно мешайте. Мешайте долго, пока весь мед, все эти 6 ложек, полностью не растворятся в относительно небольшом объеме нашей лавровой эссенции. У вас должна получиться густая, тягучая, однородная темная смесь. Но это еще не все. Нам нужен активатор. Теперь мы берем сок одного целого лимона. Не половинки, как для чая, а целого. Выжимаем весь сок до последней капли в наш сироп. Это не только ударная доза витамина С, которая нужна нашему измученному организму для борьбы. Кислота лимона – это идеальный катализатор. Она взбодрит дубильные вещества лавра, сбалансирует приторную сладость меда и сделает вкус нашего сиропа законченным, мощным и пронзительным. Снова все перемешайте. Наш бронхиальный нокаут почти готов. Перелейте его в абсолютно чистую сухую стеклянную банку с плотной крышкой. Видите, это уже не водичка, это настоящий, густой, аптечный сироп. И вот вам секрет для посвященных. Тот самый апгрейд, о котором в исходном рецепте было упомянуто лишь вскользь. Если вы хотите превратить это средство из тяжелой артиллерии в настоящее тактическое оружие, вы можете смешать этот сироп с каплями прополиса. Да-да, тот самый пчелиный клей, самое мощное природное антибактериальное и противогрибковое вещество на планете. Прополис – это то, чем пчелы стерилизуют свой улей, убивая любую заразу. Всего несколько капель аптечной настойки прополиса на 1 ложку нашего сиропа, и у бактерий в ваших бронхах не останется ни единого шанса. Это финальный, сокрушительный удар. Но будьте осторожны. То, что мы приготовили, это не компот. Это мощнейший концентрат, и принимать его нужно по строгому протоколу, о котором фармацевты вам тоже никогда не расскажут. Вы приготовили этот густой, темный, мощный эликсир. Вы перелили его в банку. Он стоит перед вами, настоящее, концентрированное оружие. Но запомните, самое мощное оружие в руках дилетанта – это просто кусок опасного металла. Чтобы оно сработало, нужен четкий протокол, нужна дисциплина. Как говорил великий хирург Николай Иванович Пирогов, чьими трудами мы до сих пор спасаем жизни, лекарство в руках невежды – яд. Лекарство в руках знающего – жизнь. Но главное – это точное время и точная мера. Так вот, наш бронхиальный нокаут – это не тот сироп, который можно пить, когда захочется или когда сильно кашляешь. Нет, это курсовое лечение, и у него есть строжайшие правила. Правило номер 1, самое главное. Рекомендуется употреблять сироп перед едой, натощак. Вы спрашиваете, почему? Это же не антибиотик. А я вам отвечу, это в 1000 раз важнее, чем для антибиотика. Когда ваш желудок пуст, когда он не занят перевариванием завтрака или ужина, наш сироп не смешивается с пищевым комком, он не разбавляется, он как отряд спецназа десантируется в ваш организм и немедленно в течение каких-то 10-15 минут всасывается в кровь в своей полной, 100% концентрации. Все эти фитонциды, все эти дубильные вещества, вся эта мощь лавра и меда, усиленная лимоном, она мгновенно попадает в кровоток и разносится по всему организму. И первый главный удар она наносит именно туда, куда нам нужно, по воспаленным тканям ваших бронхов.
Это прицельная атака. Если же вы выпьете его после еды, он просто смешается с котлетой или кашей, и 90% его силы уйдет на то, чтобы просто перевариться. Эффективность упадет в 10 раз. Поэтому строго натощак. За 30 минут до приема пищи теперь дозировка. Рекомендуемая суточная доза для взрослых – 2-3 столовые ложки в течение дня. Пожалуйста, услышьте меня правильно. Не 2-3 ложки за один раз. Это суточная, то есть общая доза. Мы разбиваем ее. Идеальная схема. 1 столовая ложка утром за полчаса до завтрака, 1 столовая ложка днем за полчаса до обеда, и если кашель особенно мучает вас по вечерам, 3 столовая ложка за полчаса до легкого ужина. 3 раза в день. Прицельно. Мощно. А вот теперь самый парадоксальный, самый шокирующий, но самый важный момент. Для детей 4. И вот тут стоп. В оригинальном рецепте, который я нашел и который кочует по многим народным сайтам, сказано 4 столовые ложки. Я, когда это прочитал, был в ужасе. Это же безумие. Нет, нет и еще раз нет. Мы, как люди думающие, понимаем. Речь идет, конечно же, о 4 чайных ложках в течение дня. И, разумеется, мы говорим не о младенцах, а о детях старше 6 или 7 лет. Вот это правильная, безопасная и невероятно эффективная дозировка. Почему она все равно кажется большой? Потому что детский организм – это доменная печь. У него метаболизм работает в 3-4 раза быстрее, чем у взрослого. Вирус в нем размножается с катастрофической скоростью. И чтобы догнать эту скорость, чтобы перехватить инициативу у болезни, нам нужна доза, которая будет действовать так же быстро. 1 чайная ложка утром, 1 в обед, 1 на полдник и 1 перед ужином. 4 раза в день, малыми, но частыми ударами. Вот как мы победим недуг у ребенка. Но, как я и обещал, мы эксперты, и мы должны знать о технике безопасности. У любого мощного природного средства есть свои противопоказания. Их немного, но их нужно знать как отче наш. Первое и самое очевидное – аллергия. Если у вас, не дай бог, или у вашего ребенка есть подтвержденная аллергия на продукты пчеловодства, мед, прополис, или на цитрусовые, лимон, этот рецепт не для вас. Категорически не рискуйте. Второе. Беременность и период кормления. Лавровый лист в таких высоких лечебных концентрациях – это очень активное вещество. Он может вызывать тонус гладкой мускулатуры, включая, к сожалению, и матку. Это опасно, поэтому для будущих и кормящих мам строгое табу. Третье. Проблемы с желудочно-кишечным трактом. Если вы знаете, что у вас гастрит с повышенной кислотностью или тем более язва желудка, будьте предельно осторожны. Наш сироп с его кислотой от лимона и активными веществами лавра, да еще и натощак, может вызвать обострение. Ваш вариант – принимать его только после еды и начать с половины дозы, внимательно прислушиваясь к себе. И, наконец, почки. Лавровый отвар – это сильное мочегонное средство. Он будет выгонять из вас не только недуг, но и лишнюю жидкость. Если у вас здоровые почки, это прекрасно, это дополнительный детокс. Но если у вас есть серьезные хронические заболевания почек, почечная недостаточность, сперва посоветуйтесь со своим врачом. И последний пункт нашего протокола – хранение. В рецепте сказано «может храниться несколько дней». Это чистая правда. Но где? Строго в холодильнике, в плотно закрытой стеклянной банке. Это живое лекарство, в нем нет промышленных консервантов. При комнатной температуре оно умрет за сутки. В холодильнике оно будет работать 3, максимум 4 дня. Не готовьте его литрами. Приготовили 1 порцию. Это ваш курс на 3 дня. Как правило, этого времени хватает, чтобы остановить самый лютый кашель. Если не хватило, выливаете остатки и готовите свежую, новую, мощную порцию. Это не просто рецепт, это протокол, это дисциплина, и она ваш ключ к полному контролю над своим здоровьем. И вот, теперь вы знаете. Вы знаете то, о чем аптечные корпорации предпочли бы молчать до скончания веков. Вы видите всю эту циничную, многомиллиардную индустрию, построенную на нашем кашле, на нашем страхе, на нашем невежестве, и видите ее насквозь.
Вы видите, как они берут копеечные синтетические вещества, смешивают их с сахаром, красителями и ароматизаторами, а затем продают нам эту химическую пустышку за 1000 рублей, выдавая ее за спасение. Они годы, десятилетия вбивали нам в голову одну единственную мысль. Вы больны, вы кашляете, немедленно бегите к нам, только мы можем вас спасти. Они сделали нас зависимыми. Они превратили нас в покорное стадо, которое при первом же чихе покорно бредет в аптечную кассу, чтобы отдать свои деньги за очередную порцию обмана. Они построили на этом целые империи, которым невыгодно наше здоровье. Им выгодно наше хроническое, затяжное, дорогостоящее недомогание. Но сегодня мы разорвали этот порочный круг. То, что я вам дал, это не просто два старых рецепта из бабушкиной тетради. Нет, это карта освобождения. Это ключ, который возвращает вам полный, стопроцентный контроль над вашим собственным телом, над вашим здоровьем и здоровьем ваших близких. Это знание, которое они так отчаянно пытались спрятать от нас за яркими витринами и назойливой телерекламой. Вы больше не беззащитная жертва осенне-зимнего сезона. Вы больше не тот испуганный, измученный кашлем человек, который готов в отчаянии купить что угодно, лишь бы получить хоть минутную передышку. Теперь вы вооружены. Вы вооружены знанием. Вы вооружены огненным щитом для профилактики и бронхиальным нокаутом для решающего удара. У нас есть оружие, которое стоит буквально копейки, но которое бьет не по симптомам, а по самой причине недуга. И это оружие дала нам не химическая лаборатория, созданная ради прибыли. Его дала нам сама природа, мудрость тысячелетий. Тот самый лавровый лист, который мы привыкли обесценивать. Тот самый мед, который является лучшим природным антибиотиком. Тот самый имбирь и тот самый лимон. Вся эта сила была у нас под рукой, а нас заставили верить, что она не работает, что это не научно, что это прошлый век. Какой абсурд! Какая чудовищная ложь! Они называют наукой свои синтетические сиропы, которые травят нашу печень и парализуют иммунитет, и одновременно называют бабушкиными сказками то, что спасало римских легионеров и лечило наших предков задолго до появления большой фармы. Так что я прошу вас, в следующий раз, когда вы почувствуете это знакомое першение в горле, когда вы услышите, как в офисе или в транспорте кто-то начинает кашлять, не паникуйте. Не бегите покорно в аптеку, чтобы снова стать дойной коровой для фармацевтических гигантов. Остановитесь, выдохните и идите на свою кухню. Возьмите 3 лавровых листа, возьмите имбирь, приготовьте свой огненный щит. Почувствуйте этот аромат, почувствуйте, как тепло и сила разливаются по вашему телу. Поймите, что вы сильнее, вы умнее, вам больше не нужно быть винтиком в их системе продаж. Ваше здоровье в ваших руках. Буквально. В той самой банке с сиропом, которую вы приготовили сами, зная каждый компонент. В той самой чашке с горячим чаем. Перестаньте кормить тех, кто наживается на ваших недугах. Начните, наконец, вкладывать в себя настоящее, живое, природное здоровье. Это и есть настоящая революция. Ваша личная революция здоровья, которая начинается сегодня, на вашей собственной кухне. И никакой кашлящий апокалипсис вам больше не страшен. Вы взяли все под контроль. Вот и все на сегодня. Вы получили бесценную информацию, за которую другие отдадут тысячи в аптечных сетях. Вы теперь вооружены знанием, которое сохранит вам здоровье и ваши деньги. Если вы больше не хотите быть обманутыми, если вы готовы и дальше получать эксклюзивные рабочие советы, которые корпорации пытаются от нас скрыть, поддержите этот выпуск. Прямо сейчас нажмите палец вверх. Этот лайк – ваш вклад в борьбу с обманом. Обязательно подпишитесь на наш канал «Советы долголетия». Здесь мы говорим правду, какой бы она ни была неудобной. И самое главное – нажмите на колокольчик. Только так вы гарантированно не пропустите наше следующее расследование. Уведомление должно прийти, ведь следующий выпуск будет еще мощнее. Будьте здоровы и думайте своей головой.